А включай как? А? Включай а вот Тоже на красную, да. Уже включил. Часом бывает так, что хочешь почути, Þið viðstum kóknir og hrannum vonum að bráðan nýtt Do this one. Да, сегодняшний вечер подошел к концу. И мы хотели бы предоставить слово организаторам. Действительно, тем людям, благодаря которым мы сегодня собрались. Так что организаторам слово, друзья, поддержим, давайте их. Точнее, уже вечер. Смотри, вас собралось. Спасибо всем каждому, кто пришел сюда, кто поддержал нас, поддержал выступающих, поддержал память Кузьмы. Ведь действительно, он... Радовался. Радовался, Думаю, что люди собрались, люди помнят его, люди не врустят, люди улыбаются. Он бы оценил это. Я хочу спасибо сказать каждому из вас. Хочу спасибо сказать Сити-Центру. Они предоставили нам здание, они предоставили нам возможность собрать здесь столько людей. Хочу спасибо сказать нашему оператору Антону Слепухину. Хочу сказать спасибо Туферу Катер, который Хочу сказать спасибо каждому из нашей команды. Хочу сказать спасибо Саше, который писал сценарий, который все время был вместе со мной. Хочу сказать спасибо Наташе, которая, к сожалению, не смогла прийти сюда сегодня. Она очень сильно заболела. Наташ, мы тебя все любим, ты это знаешь. Вы вот. Что еще хочу сказать. В 7 часов ждем всех небезразличных, кто хочет зажечь свечу памяти в честь Андрея Кузьменко на Соборной площади. Вы увидите, там будет скопление народу. Не потеряете. Все, ждем вас в 7 часов. Спасибо Спасибо большое за то, что вы были вместе с нами. И, конечно же, память по Андрею Кузьменко будет жить всегда. Мы хотим сказать еще раз большое спасибо. И именно вы вдохнули жизнь наш замечательный вечер памяти. Спасибо вам.